Снегопады, ветер и первый мороз. Зима вступает в свои права. Хотя до календарной еще больше полумесяца, в Горную Шорию, любимое многими время года, приходит всегда раньше. Начинается активная пора снегоборьбы. Как обычно, зима пришла неожиданно. Много снега, часто с дождем, привели к резко возросшему числу ДТП. Это только кажется, что зимних осадков выпало много. На самом деле метеорологи отмечают, что все это в пределах нормы. Липкий рыхлый снег привел в восторг детвору. То и дело во дворах стали вырастать снеговики. Одно только настораживает – сосульки и нависающий снег с козырьков. Смотрите в оба, проходя под балконами многоэтажек.